Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма власний погляд. І в наступні хвилини ми спробуємо проаналізувати економічні передумови підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом разом з нашим гостем. Це Геннадій Чижиков, президент торгово промислової палати України. Вітаю вас, пане Геннадію. Добрий день. Пане Геннадію, безумовно, от хотілося, щоб ви дійсно проаналізували, наскільки. Верховна Рада, Кабінет міністрів створили законодавчі поле, створили ті економічні умови, те економічне підґрунтя для того, щоб ми підписали не тільки угоду про асоціацію, а й підписали всеохоплюючу угоду про зону вільної торгівлі з країнами Євросоюзу. Мені Мі сьогодні, як ніколи, всі органи власті, всі ветві власті близькі к тому, щоб об'єднаними усілями знайти консенсус і підписати. эти уже, в общем-то, давно наработанные документы. И э, здесь очень важно, чтобы найти э, консенсус не только э, на уровне политических э, ветвей власти, но и на уровне бизнеса и в целом в обществе. С точки зрения бизнеса, мне кажется, э, здесь много ведется дискуссий на эту тему, то есть э, какие плюсы, какие минусы бизнес получит от этого. Я бы хотел сказать следующее, что э, нам не, не стоит опасаться, более тесного взаимодействия с Европейским Союзом. Во-первых, он для нас уже на протяжении многих лет является и с каждым годом он становится все более важным экономическим партнером. Если говорить об экспорте, то это почти четверть, иногда больше, иногда меньше, в зависимости от готовы в удельный вес экспорта нашей продукции уходит в страны Европейского Союза. Более трети, 35-37% поступает импорта из стран Европейского Союза. И надо еще сказать следующее, что три, три четверти инвестиций в Украину тоже – это Европейский Союз. Даже если исключить так называемые обширные зоны стран Европейского Союза, все равно это преобладающая часть. То есть для нас надо понимать следующее, что вопросы более тесного экономического сотрудничества с Европейским Союзом – это уже как бы назревший вопрос. И э, бизнес рассчитывает на то, что мы сумеем сделать выводы определенные из того процесса, когда мы подписали соглашение с вступлением в Всемирную торговую организацию, и чтобы этот процесс был менее болезненным. Но с точки зрения развития экономических процессов, мне кажется, для, для бизнеса Украины важно иметь наиболее выгодные условия со всеми нашими соседями. Я бы сказал так, зона свободной торговли со всеми, и с нашими восточными соседями, и с западными соседями, и с другими. Потому что я думаю, что это сейчас современный мощный тренд либерализации торговли. Это всегда идет на пользу в долгосрочном периоде для экономики страны. Mm -hmm. Я бы хотел бы показать, вот возьмем пример а, нашего южного соседа Турции, которая более 30 лет назад либерализировала свою торговлю, тоже подписала соглашение о свободной торговле своими соседями, прежде всего с Европейским mm -hmm. Союзом. какие e экономические эффекты? И эффект очень. Мы сейчас видим следующее, что э, Турция стала одним из мощных региональных экономических лидеров. Да, и э, это, ну, при этом надо учесть следующее, что Турция, э, если сравнивать эконом, ее экономический э, начальный потенциал с э, Украиной, ну. Это немножко разное. У нас э, Украина является одним из самых э, потенциально самых э, мощных гос государств э, Европы с точки зрения сырьевых, ресурсных потенциалов. У нас э, высокообразованное э, население страны и так далее. То есть я думаю, что э, здесь самое главное попробовать э, вот снова через консенсус политический, экономический, социальный использовать этот шанс для того, чтобы Украина могла и ее бизнес достаточно быстро сделать такой важный инновационный и ментальный рывок для того, чтобы быть конкурентным не не только внутри страны друг с другом, а прежде всего за короткий срок достичь э, высокой конкуренции на мировом рынке, не только с нашими соседями, uh -huh. но и мир становится глобальным. Украина мы уже чувствуем, особенно с 2008 года, что мы стали э, глобальными игроками, и мы зависим от той ситуации, которая есть на рынке. Нам надо становиться более и более конкурентными. Пан Геннадий, вот украинский бизнес, вы сказали, да кто ориентированный на российский рынок, да уже активно співпрацює с э, европейским рынком хто переважає. Тому що, дивлячись навіть на роботу парламенту, народні депутати, як відзеркалення украинского суспільства, так само точаться дискусії. То есть люди, деякі парламентарии кажуть, что больше активно треба співпрацювати с Российской Федерацией, інші кажуть, що треба більш активно співпрацювати з Євросоюзом. С моей точки зрения, наверное, и одна и вторая сторона параллель, потому что есть определенные наши интересы очень серьезные и таких, в таких такой важном экономическом партнере, как Россия, как таможенный союз. Но также у нас есть уже серьезные интересы и в Европейском Союзе. Здесь как раз вот, мне кажется, очень важно найти вот форму взаимоотношений, нормального взаимоотношения с нашими соседями и найти экономическую взаимовыгодную форму успеха одной и другой стороны, потому что если посмотреть глубоко на, на так сказать, состав экспорта и импорта, то при все это кажущиеся, так сказать, похожести экспорт и импорт, который мы получаем с востока и запада, он не пересекается. То есть у нас нет конкуренции. То есть если мы говорим о, о технологических, то и инновационных моделях и оборудования, то он идет прежде всего с запада. Если мы говорим об энергетических или а, до комплектации наших производств, mm -hmm. которые были еще построены а, в период Советского Союза, то это, конечно, с востока. То есть я бы а, хотел бы сказать следующее, что а, найти общую точку зрения, это совершенно демократичный процесс, наверное, будет достаточно сложно. Мы должны научиться наверное, друг друга слышать и искать компромисс интересов как с одной, с другой стороны. Мне кажется, здесь в этой вот сегодняшней ситуации не надо искать кого-то победителем или кого-то проигравшим. Потому что для нас самое главное, чтобы экономика нашей страны, бизнес успешно развивался. Надо искать, несмотря на сложные переговоры, консенсус интересов. Я думаю, что Украина не только сама ищет, где ей там, скажем, и в ее бизнесу выгодно. Мне кажется, и мы это слышим, как и с одной, как и с другой стороны, Украина представляет огромный интерес для сотрудничества и так далее. Поэтому надо зарасчитывать именно из этого, что Украина была, есть и будет всегда очень важным экономическим партнером для всех наших соседей. Треба шукати компромисс, но может быть втрата. Потому что есть кооперация виробництва с деякими предприятиями украинскими. Підприємства виробляють деталі для російського ринку. Відповідно навпаки, російські підприємства так само виробляють деякі ну, деталі, там товари для українського ринку. То якими, якими можуть бути потенційні втрати для України, єстественно определено е, потери будут, и к этому надо быть готовым. Но самое главное... не. Знаете, есть определенные цифры, то есть, но ну, цифры, знаете, в них есть и лукавство всегда. Есть определенные цифры, которые, допустим, одни, скажем, эксперты из наших соседей из России говорят, что в результате, в общем-то, наше сближение с Европейским Союзом, экономическое сближение ВВП потеряется где-то от 1,2 до 1,5%. -1 Мы также ознакомились с цифрами немецких, экспертов они э, говорят о том что да в краткосрочном 1-2 года будут определенные потери но с точки зрения и долгосрочных экономика украины обязательно выиграет и, и будет активно развиваться но мы должны просто как бы для себя просто э, как бы понимать один очень важный вопрос что э, общение с нашими э, соседями, вот Болгария, Словакия, Польша и так далее. Они показывают, это очень важно для нас, особенно в процессе адаптации понимать, как они проходили. И э, здесь надо сказать следующее, что крупный наш бизнес, он уже нашел дорогу как в одну, так и в другую сторону, да, он достаточно успешно развивается. Мы сейчас и вопросы и вот более тесного сближения с Европейским Союзом с, в экономическом плане, да, э, или как бы расширение возможностей. Я бы не сказал, что мы до этого не сотрудничаем, мы будем более тесного сотрудничество. То здесь есть определенным определенным образом открываются дополнительные возможности для прежде всего для основы экономики Европейского Союза, и я думаю, что в перспективе и для нашей страны это малый и средний бизнес. И э, есть определенные уже правила игры, есть э, определенная поддержка. И, и мы, так сказать, подписывая это соглашение, берем на себя определенные обязательства создания равных условий или тех же условий, как работают наши европейские коллеги в Европе и так далее. Но вот общение для себя, для нашей вот страны или для нашего бизнеса, я считаю, самое главное, надо делать вывод следующий, чтобы не было эйфории от того, что мы вот сейчас вот сближаемся, если вот в конце ноября будет подписано это соглашение, то все, вот мы на следующий день становимся абсолютно другой страной. Это очень. А какие, до речи, в тему контексте, какие функции торгово-промышленной палаты вы поясните людям, что а, ну дива не станете? если будет подписана ассоциация, мы не прокинемся и станем экономически багать... да Я абсолютно с вами согласен. Большинство то есть даже люди подписав, на следующий день ничего не, не, не как бы сразу не, не произойдет и не... вот. Но здесь очень важный момент, это и наша это главная задача работать активно с нашим бизнесом, чтобы его подготовить. Во-первых, мы всячески должны э, содействовать тому, чтобы наши интересы э, в таможенном или э, на территории э, наших партнеров таможенного союза. СНГ, мы их не потеряли. Это была вот главная ошибка, о которой мы общались с нашими партнерами из Польши, Словакии, когда у них начался процесс такой Евроэйфории они э, сразу полностью развернулись в одну сторону. Нет, мы не должны этих повторять ошибок, мы должны всячески искать пути. Во-вторых, э, мы должны подготовить прежде всего малый и средний бизнес к этому. Для этой с этой целью торгово промышленная палата с нашими партнерами из Европейской Торгово-промышленной палаты проводится определенное обучение, как работать, разъяснительная серьезная работа, как работать, и даются практические рекомендации, обуч... э, мастер-классы выпускается определенная и литература, как правильно работать и как, к чему надо быть готовым на европейском рынке. Но я бы даже здесь сказал следующее. Если посмотреть на нашу статистику, то э, э, Украина очень интересно развивается, что как раз вот мы должны не только смотреть на Восток и на Запад, но смотреть на весь мир, мир глобальный. И у нас как раз получается так, что мы должны для себя, и это тоже задача торгово-промышленной плата, открывать и новые рынки, и африканские, и азиатские, и другие рынки. Потому что как раз вот с точки зрения экономических показателей, наша торговля вот с, этим, с этими новыми рынками для нас очень имеет как раз положительное сальдо и в числе. Поэтому я бы сказал следующее. Нам надо э, Украине и нашему бизнесу э, смотреть э, и учиться работать глобально. Ну а Европейский Союз, европейское, так сказать, взаимодействие с этим с рынком этих, этих э, этого. Блока нам даст прежде всего возможность повысить конкурентоспособность нашей продукции, привлечь сюда больше новых технологий, модернизировать нашу экономику и, и как бы сказать, стать в конечном счете более конкурентоспособной. Угу. Панегинади, а насколько в процессе подписания угоды с Евросоюзом, про процессе евроинтеграции Украины, есть количество и якість принятых законов, потому что есть а, так называемый список Штефана Фюла, Єврокомісара, це е, ті позиції, які на сьогодні відзначила Рада Євро Євросоюзу, як критерії, які має обов'язково виконати Україна. І безумовно, Верховна Рада приймала численні економічні закони, які стосуються процесу євроінтеграції. от, зокрема щодо підприємницької діяльності щодо заснування бізнесу чи є прогрес. Я думаю, что как бы в общем -то, бизнес он всегда знаете, в хорошем плане недоволен, ему хочется всегда еще новых новых законов и так далее. Но надо отдать должное, что в общем-то и по мере так сказать, мужания нашего бизнеса он уже становится переговорщиком в процессе через свои бизнес-ассоциации с правительством, с законодательной властью и все больше и больше отстаивает свои интересы. И как правило, закладывается вот в основы законодательных процессов именно на как бы наилучшие, так сказать, европейские нормы. Я думаю, что вот подписание этого это только начало. То есть те, те законы, которые должны быть приняты, я надеюсь, что наш Верховный Совет примет, а Верховная Рада примет. А у нас еще есть определенная работа, которая на, это долгосрочный процесс и а, а, адаптация нашей наша, определенная техническим регламентами адаптация к стандартам качества и жизни многих. Это же просто не только процессы экономические, но это вопросы и социальные. И я думаю, что это серьезная работа перед нашим Верховной Радой на ближайшие несколько лет, если, в общем-то, это процесс. Но это в конечном счете мы для себя выбираем определенную планку, планку достаточно высокую, и говорим о себе, что мы, Украина, это страна Современна і хотіла б розвиватися по пути такому модерністському саврдості високих результатів, і, конечно же, много зависить від успішної роботи нашої Верховної Ради. На завершення нашої розмови От нещодавно представництво є Європейського союзу в Україні презентувало такий інформаційний проект, метою якої є пропаганда ну переваг, що отримує Україна від підписання. Асоціації з Євросоюзом ви були присутні там. Я знаю, що були присутні, виступали. От але інших бізнесменів, тобто інших структур, насправді ж є торгова промислова палата України, є багато інших громадських організацій, які так чи інакше підтримують Український український бізнес. Там не було. От для вас честь, що вас туди запросили. Яким чином плануєте долучитися до цього проекту? Я, я, думаю, что э, я видел, в, том, в, в зале были тоже много представителей бизнеса. И, э, вы вот, не в президии. Не в президи, да. Но была и в том числе наши коллеги из Европейской бизнес-ассоциации. Mm -hmm. Я бы хотел бы сказать следующее, что э, это в, в том числе высокая ответственность. Потому что э, для торгово промышленной палаты э, Вопросы э, развития бизнеса являются при, э, приоритетными, Поддержка развития бизнеса. И на сегодняшний момент э, и э, мы видим следующее, что поддержка вот этих процессов связанных и адаптации нашего бизнеса к работе с Европейским Союзом является очень-очень важной. Но с другой стороны, мы ставим перед собой как задачу видим это как ставится также и на уровне видим и органов власти. О том чтобы это не шло одно сотрудничество не шло в противоречие с другим за счет mm -hmm. кого-то и так далее мы должны использовать преимущества любого интеграционных процессов прежде всего в интересах наших граждан нашего бизнеса А вот что касается программы которая балансирована европейским союзом сильнейший разум мне кажется это очень важная программа чтобы и наша общество, и молодежь, и бизнес правильно понимал те процессы. Не было, с одной стороны, не розовых, ни и другой серых каких-то очков. Да? Потому что это процесс серьезный, долгосрочный, и надо людям знать. Мы недавно встречались знаете, вот со студенческой аудиторией, и мне было очень интересно и любопытно узнать, насколько наша аудитория хорошо знакома, вот студенческая молодежь, она знакома с условиями работы в Европейском Союзе. И э, вот это был крупный город, это только 25% молодежи, которые достаточно хорошо э, осведомлены, они посетили хотя бы одну страну Европейского mm -hmm. Союза. Вот. Поэтому э, вот необходима э, такая адекватная работа и, про, и информировать наше общество, бизнес, наверное, как работают, какие условия их ожидают. Mm -hmm. Я вам пожелаю успехи, пан Геннадий, мы Спа можем Спасибо большое. Дякую вам за разговор. Глядачам нагадую, что сегодня разом с нами был Геннадий Чешков президент Торгово-промислової палати України. Залишайтеся з нами. На все добре.